Я приехала на 3-4 месяца в Латинскую Америку. В общем, по этой программе я поехала преподавать в Колумбию. Пересмотрела в свое время клипов Рики Мартина. В принципе, вся Латинская Америка славится своей сегрегацией, отделением богатых от бедных и желательно проведением между ними большой черты. Беспредел, большие заполненные классы, ранние беременности 15 лет. Через все эти страны я проехала автостопом. Мы видели очень много бедности, много нищеты. Я полетала на параплане, и это самое лучшее место, все приезжайте. Реально деревушка на 1000 человек, и все только занимаются кайтсерфингом. На Новый год, скорее всего, будем посещать самый главный транс-фестиваль Латинской Америки, транс-музыки, и это как раз-таки фестиваль в Бразилии. Короче, ребята, всем привет! Всем записываю видео из города Арекипа. Я сейчас в белом городе, втором по величине городе Перу, на высоте 2335 метров над уровнем моря, поэтому кислорода тут меньше, чем мы привыкли в Европе, меньше воздуха, поэтому если вам кажется, что я говорю как-то невнятно, нечетко, то не обессудьте, у меня тут постоянно головные боли из-за этой высоты, я никак не могу акклиматизироваться, и вроде я жила в городах, которые еще повыше находятся над уровнем моря, например, в Боготе, что-то пошло не так, или потому что какие-то постоянные перемещения, в общем, как-то не могу до сих пор привыкнуть к высоте и к нехватке кислорода. Короче, про что буду рассказывать. Как вы заметите, скоро видео на YouTube сменят формат, потому что на свой любимый континент. И хотела немножко рассказать о том, почему я в который раз продолжаю выбирать ездить в путешествие и пожить немножко в Латинскую Америку, почему не выбираю Азию, Штаты или Австралию, почему не могу успокоиться и жить в Европе, что вот мне так в этом континенте нравится. И потому что я здесь уже 3-й раз. Я в первый раз побывала в Латинской Америке. Я так побывала, что осталось-то на 4 года. Я в первый раз сюда поехала, когда мне было, наверное, 24 года. И я поехала туда преподавать английский по социальной программе. Это программа от ISEC, может быть, кто-то слышал. Это программа, по которой можете получать стажировки за рубежом обучения, можете сами преподавать. В общем, по этой программе я поехала преподавать в Колумбию. Слушайте, почему в Колумбию? Почему я не поехала, как нормальные люди, преподавать в Азию? И почему меня всегда туда тянуло? И ответ на этот вопрос... нету никакого ответа на этот вопрос, кроме того, что я пересмотрела в свое время клипов Рики Мартина, и я смотрела, как он танцует, как он разговаривает, как он поет, и что-то это меня все так вдохновляло, что я подумала, что надо, мне кажется, тоже поехать в Латинскую Америку, потому что, очевидно, там какие-то очень красивые люди. В общем, с тех пор, когда меня спрашивали, почему вы решили в первый раз поехать в Латинскую Америку, я говорила, я пересмотрела в младенчестве своем клипов с красивым мужчиной, представляющим для меня латиноамериканский континент, хотя вроде он даже не из Латинской Америки, он из Пуэрто-Рико вроде. Извините, в 16 лет мне было это непонятно. Он поет на испанском, значит, Латинской Америки. В общем, и отправилась я в первый раз в Колумбию. Там я преподавала 4 месяца в школе. Это был социальный проект. Я преподавала в школе, одной из самых бедных школ Колумбии. В принципе, вся Латинская Америка славится своей сегрегацией, отделением богатых от бедных и желательно проведением между ними большой черты. И как раз социальный проект был направлен на то, чтобы иностранные специалисты приезжали в наименее привилегированные, наименее богатые школы, чтобы дать возможность ребятам, которые живут в фавелах, неблагополучных районах, которые учатся в бесплатных, а бесплатные в Латинской Америке, за исключением Аргентины, это почти что всегда синоним плохой школе, потому что частные школы — это несколько тысяч долларов в месяц, там частные лошадки, частные пони, их возят частные шоферы, а бесплатные школы, те, которые платятся государством, это наркотики, беспредел, большие заполненные классы, ранние беременности 15 лет. Если вам интересно, когда-нибудь запишу видео про то, как мы преподавали в школе, что мы делали. Сейчас конкретно хотела сделать видео о том, что у меня такое с Латинской Америкой. В общем и целом я провела где-то полгода в Боготе, в Колумбии. Я безумно полюбила эту страну, мне очень нравится Колумбия. Это на данный момент самая моя любимая страна континента.
Потом я хотела продолжить там работать, потому что мне все очень нравился, но проект закончился. Подала резюме в другие компании, в другие частные школы, чтобы преподавать. И пока ждала ответа, поехала путешествовать по региону. Было мне тогда лет 26-27, и вот тогда эти были полгода безудержного автостопа по Латинской Америке, когда я путешествовала по всем странам. Нам говорили не ездить автостопом по Чиапасу, но если бы мы с Катей слушали бы много людей, Катя бы никогда не уехала в Штаты преподавать, а я бы вообще сидела всегда дома. Поэтому мы едем автостопом по Мексике, мы застопили чудесный пикап. Потрясающий пикап. Стало немножко холодно, поэтому мы в носках, но самое страшное, что может с нами случиться, то, что, скорее всего, сейчас пойдет дождь. Это наше любимое погодное состояние. Мы любим дождь, потому что сейчас сезон дождей, и как раз мы в горах, и мы просывшие, тут немножко холодно, но мы не сдаемся, и мы вообще едем в пикапе. У нас все хорошо, мы там держимся. Да. Главное, носки потеплее. Мы выживем. Мы выживем. Мы как знали, он начался. Дождь начался, и стало еще веселее, ведь путешествовать. Сука! Ну что? Пакетов нету. Ничего у нас, блядь, нету. Даже мужика. Не то, что дождевика. Всем пиздец. От Колумбии, Панамы, Эквадора, Гватемалы, Перу, Боливии. Да, я начала в Колумбии, закончила в Боливии. Через все эти страны я проехала автостопом. Со своим тогдашним бойфрендом из России. Мы с ним вместе приехали и в Колумбию. Дай бог благословения его маме, потому что его мама вообще оплатила нам тогда билеты из Петербурга в Боготу. До сих пор ей благодарна. Эта женщина просто открыла для меня, сделала для меня очень много. Мы еще тогда на тот момент не так много встречались с бойфрендом. Она вот решила поверить в нас, в нашу мечту, и оплатила, ладно, своему сыну билет. Мне оплатила какой-то девчонке билет в Колумбию. Автостопом я путешествовала по всем этим континентам. То есть из Колумбии я поехала в Эквадор, то есть я стала спускаться вниз. Там провела недель 6. Я там зависла на побережье, еще тогда активно использовала Workaway. Если знаете, это сайт, где можно найти мини-работу, такую оплачиваемую. Я вот с бойфрендом мы все это делали. Мы жили на вилле на побережье Тихого океана у каких-то двух вышедших на пенсию канадцев, и там помогали прибираться у них на участке, за это жили у них в доме. Потом поехали вниз дальше, после Эквадора мы поехали в Перу. В Перу, вот я сейчас тоже нахожусь в Перу, то есть это мой второй раз в Перу, первый раз вот тогда был 7 уже лет назад. И тогда мы проехали всю страну, потому что с Эквадора мы ехали сверху, то есть с севера до юга мы проехали весь Перу, мы были в Трухильо, мы были в горах. Мы видели самые, в принципе, во всем путешествии самые неприглядные места страны, потому что когда ты гоняешь автостопом, то тебя уже где высадили, там высадили, поэтому мы видели очень много бедности, много нищеты, эти глиняные домики, которые от каждого чуть ли дождя могут пострадать. Мы видели эти жилища на пляжах, там, где люди, в Гватемале это были на пляже, строят себе жилище там буквально из говна и палок в прямом смысле этого слова, и там внутри ставят котел, обогревает, который все помещение. Не котел, а костер они разжигают, внутри своего жилища, чтобы согреться. В этом жилище там с детьми живут, дети там с утра собираются в школу, они там умываются, из тазика ты выходишь, ты вот прямо на пляже на океане. Вот, в Перу, тоже мы проехались по многим городам и весям, и говорю, так как это был автостоп, мы останавливались в очень максимально нетуристических местах, поэтому имели возможность ощутить максимальный весь колорит, пообщаться с индийскими, с национальным традиционным населением Перу, с людьми, которые живут в Андах, очень высоко в горах, то есть, в принципе, где нету электричества, нет воды до сих пор, и
недавно в Лиме общалась со своей подружкой, которая делает социальные проекты. Они делают документальное кино, снимают в Перу. Она говорит, в принципе, ничего не изменилось за эти 7 лет. Она также ездит по регионам, также попадает в места, где до сих пор нет электричества, воды. То есть вот в дальнейших видео я буду публиковать видео из Лимы, вы посмотрите, какая там шикарная набережная, какие шикарные хай-энд рестораны, какое там шикарное гастрономическое наследие. И, в принципе, все последующие видео, в которых я буду рассказывать про Латинскую Америку, и начну с Перу, я буду стараться рассказывать о вещах с двух сторон, потому что сейчас, когда я вернулась там, в 32 года, уже есть возможность ходить в хороший ресторан, уже есть возможность останавливаться в хороших отелях, я буду посещать более красивые места. Я собираюсь представлять факты такими, какими они есть, потому что я прекрасно помню этой своей поездки 5 лет назад, какой она была и что я видела тогда. И поэтому, в принципе, можно рассчитывать на то, что мои все видео, они, во-первых, будут от человека, который достаточно много времени провел в этом регионе, да, потому что после этой длительной поездки, которая после Перу еще закончилась в Боливии, и когда я улетела в Мексику, там провела 4 года живя, я потом еще в прошлом году возвращалась в Аргентину на пару месяцев, и сейчас вот опять решила вернуться. То есть, в принципе, я не новичок на этом регионе, я никогда не буду постить видео вроде «Один день в Лиме, что посмотреть», знаете, давать какие-то абсолютно мимолетные суждения страны, просто выйдя с самолета, просто посмотрела YouTube, что люди постят там о Лиме, об Арекипе, да, вот этих стран, с которых я начала снимать, делать обзоры, я понимаю, что люди дают настолько поверхностное впечатление страны. Они там, например, живут в какой-нибудь Москве, и они приехали в Сантьяго, вышли из самолета и давай снимать видео, и давать суждения всей Латинской Америки, исходя из своих первых дней. Ну, то есть вообще не обладая никаким бэкграундом, ничего не зная о стране конкретно, в которой они прилетели, ни, в принципе, о континенте, какие там существуют проблемы. И поэтому эти видео просто мне смотреть очень неприятно, они реально какие-то максимально поверхностные, не углубленные, не дают тебе никакого представления о истинном положении дел. Например, недавно смотрю все видео про Лиму, да, когда готовясь к этому выпуску следующему про Лиму. Впечатление людей. Лима серая, убогая, ужасная, недострой. Либо второй вариант – гастрономические рестораны, Мирафлорис, Баранка. Я полетал на параплане, и типа это самое лучшее место, все приезжайте. Ну, неправда, ни то, ни другое, да, то есть еще раз, самое главное во всем путешествии по Латинской Америке всегда это то, что вы будете постоянно сталкиваться с огромным неравенством, вы будете видеть его везде, сегрегация местного населения, вы будете сталкиваться с расизмом, вы будете видеть, что людей с более темным цветом кожи с меньшей охотой обслуживают в кафе, в ресторанах, что ночные клубы их не пускают с вами, да. Латинская Америка — это про огромную пропасть между людьми, там, где меньшая часть населения владеет огромным количеством капитала и ресурсов. Я думаю, что это 10% населения, которые владеют 80 или 90% ресурсов. Огромная часть населения живет в огромной нищете. Поэтому тут можно видеть просто шикарные, великолепные, красивейшие рестораны. Тут есть очень интересные колониальные города. Тут, конечно же, великолепная природа, потому что никто не едет в Латинскую Америку, чтобы потусоваться в городах. Но только те, кто в связи с последними событиями хочет переехать во всякие Буэнос-Айресы, чтобы родить там бэби и получить второй паспорт, не принимая это в счет, да, у нас тут не канал про переезд, мы говорим про путешествия. Вот, то есть в основном люди едут в Латинскую Америку, чтобы насладиться природой, каким-то национальным бытом, культурой. Есть симпатичные колониальные городки, типа Куско, типа Арекипы, Ла-Паза в Боливии, понятно, столицы. Но, конечно же, это очень много трафика, это очень много шума. Мне не очень приятно находиться по большей части в городах Латинской Америки, какими бы они ни были, потому что ты можешь быть очень богатым в этом городе, да, но при этом в твоей стране все равно все будут водить максимально хаотичные. Для меня синоним города в Латинской Америке – это пробки. Можно ехать, особенно в Перу, просто пробки – это главная проблема. Ты можешь ехать расстояние
которые в нормальной стране ты можешь проехать за 20 минут, то ты будешь ехать это час. И гораздо проще выйти и уже идти пешком. Я это заметила в прошлый раз, когда была в Перу, в Лиме, что там просто невозможно хаотичное движение, что в этот раз то же самое в Арекипе. Мы вчера 1,5 часа пересекали город. Почему-то с дуру захотелось съездить в ресторан, который на южной части города. Мы живем в северной. Пересечь город может занять 1,5 часа. Знаете, это мы не в Мумбаи, да, не в каком-то многомиллионном городе. В общем, в Арекипе живет всего 1 миллион людей. Это не такой уж большой город. И, знаете, можно как-то было побыстрее его проехать, чем 1,5 часа в одну сторону, полчаса в другую. То есть ездила в ресторан, в самом ресторане провела час, а на трафик убили 3 часа. Так это Арекипа, в Лиме еще хуже, просто невозможно. В Боготе то же самое, в Кито, в Кито, в Эквадоре получше. В общем, возвращаясь к теме про Латинскую Америку. О чем я хотела сказать? О том, что все следующие видео у меня будут выходить в перемешку. Что-то у меня еще осталось не опубликованное из Франции, поэтому еще где-то месяц будут выходить видео про Францию. Но я уже буду продолжать выпускать видео про Латинскую Америку, знаете, пока я тут, чтобы, знаете, не откладывать это на октябрь, на ноябрь, на потом. Вот хочется уже в режиме здесь и сейчас, пока я все еще сижу со своим перуанским кофе вот на террасе в белом городе Арекипе, сразу же выкладывать, делиться. В общем, маршрут у меня на 4 следующие месяца примерно такой. Сейчас мы находимся в Перу. Мы здесь уже посетили Лиму, Паракас. Сейчас мы в Арекипе, потом поедем к границе, и там будем на Титикаке. Потом мы поедем в Боливию, там проведем неделю-две. Потом из Боливии Солончак-Уюни, скорее всего, тоже будет. Хотя, если честно, я уже до этого времени увидела столько много солончаков. То есть почему-то Солончак в Боливии самый известный, а тут столько много других солончаков, что на севере Аргентины, что здесь вот на юге Перу. Что, не обязательно переться, честно, в Боливию, просто в эту растиражированную пустыню, о которой пишут все, но, окей, возможно, съездим. В общем, после Боливии мы поедем на север Аргентины, мы вернемся в то же место, где 2 года назад мы начали с бойфрендом заниматься виндсерфингом и кайтсерфингом. Мы будем жить в городке посреди пустыни. Я уже многим из вас рассказывала, что абсолютно случайно нашли это место, когда искали, знаете, лучшие места в мире, чтобы обучиться виндсерфингу. И нам вылепилось это Родео, Аргентина. И мы такие, Родео, Аргентина, где это? Короче, это на севере страны, там такой оазис свежеобразованный. Когда я уже буду в Аргентине, буду про него подробно рассказывать. В общем, будем там. На юг мы не поедем, в Буэнос-Айрес, скорее всего, не будем возвращаться. И на юг страны тоже в Ушуай не поедем, но все равно продолжать смотреть, даже если Ушуай вас интересует. Возможно, я буду разговаривать с людьми, которые там были. В общем, север Аргентины. Где-то месяцок мы там пробудем, потому что я хочу уже нормально покайтсерфить. И знаете, там так очень релаксово, там классно, там такая особенная жизнь, да, когда ты в таком замкнутом пространстве, реально деревушка на 1000 человек, и все только занимаются кайтсерфингом. На маленьком озере. Очень специфическая атмосфера. Да, где-то месяц там пробудем. А потом оттуда полетим в Бразилию. В Бразилии будем жить, скорее всего, в Форталезе, на севере страны, потому что, что угадайте, это тоже лучшее место в мире. Одно из, где можно заниматься кайтсерфингом. То есть, в общем, для меня, если уж я уезжаю из Европы, я хочу активно заниматься спортом. На данный момент я больше всего увлекаюсь кайтсерфингом и виндсерфингом, поэтому я стараюсь искать места в Латинской Америке, где мы можем это делать. Поэтому, да, будем жить на севере Бразилии, а на Новый год планируется посещение самого главного транс-фестиваля, или это должен был быть секрет. В общем, ладно, все равно уже рассказала. На Новый год, скорее всего, будем посещать самый главный транс-фестиваль Латинской Америки, транс-музыки, и это как раз-таки фестиваль в Бразилии. А потом, возможно, полетим в Мексику, возможно, в Штаты, потому что там по работе нужно будет, бойфренду по работе, а мне встретиться с друзьями. То есть, возможно, потом будет Мексика-Штаты, но это не точно, это будет на несколько недель, и потом вернемся в Париж. В общем, вот такой план. Если вам совсем скучно слушать про Латинскую Америку, то возвращайтесь в январе, когда я вернусь в Париж. До этого времени, в основном, да, будут выходить старые видео про Францию, которые там сняла, когда жила. И в основном все новые видео будут про Латинскую Америку, вот про все эти страны, которые я рассказала. Перу, Боливия, север Аргентины, Бразилия. Возможно, мы съездим еще одну маленькую страну, но это будет секрет, во французскую Гвиану. Возможно. Если нас туда пригласят, у нас есть там хороший друг, и так как от севера Бразилии недалеко, возможно, заедем.
В общем, добро пожаловать на канал. Я буду стараться, как я уже сказала, исходя из всего этого видео, как вы поняли, я человек неравнодушный к Латинской Америке, неравнодушный к социальным проблемам. Если вас интересуют какие-то вещи, я буду стараться организовывать интервью с местными. Я уже завела отдельный канал, в котором будет выходить интервью на английском. Об этом тоже, может, расскажу в следующем видео. На этом канале я буду брать интервью у людей, которые живут по всему миру. Ну, вот буду начинать так именно с Латинской Америки, раз уж я тут. В общем, буду ждать ваших комментариев. Пишите, если что-то особенно интересно, если вам интересна какая-то социальная проблема, если вам интересен какой-то вопрос, что-то, что интересно обсудить, или мне почитать, возможно, Латинской Америки, или какой-то блог, который вам нравится. Пожалуйста, делитесь, потому что, я говорю, я старалась столько уже искать в YouTube интересных блогов, которые, знаете, доходчиво и, возможно, даже с научной точки зрения говорят, или, знаете, мнение антропологов о Латинской Америке. И я ничего не могу найти достойного, то есть постоянно какие-то трэшовые, абсолютно неинтересные отзывы. Я гуляю по реке, посмотрите, это кофе, смотрите, я ем куй, и типа смотрите, фу, какая нищета, фу, они все такие живут на этой свалке. У меня нет ни желания не смотреть такие видео, непонятно делать такие видео, а ничего какого-то более осознанного я не могу найти. В общем, если знаете каких-то интересных антропологов, исследователей или какие-то интересные каналы, пожалуйста, делитесь. Всем спасибо, ребята, буду всех ждать на канале, пишите, буду всех рада видеть. А я допиваю свой кофе из кофейни Пуку-Пуку, которая специализируется на доставках только на местном органическом кофе, который они собирают только у местных поставщиков. И пойду в монастырь. Возможно, увижу монахинь. Все, всех целую, со всеми на связи.